Сгорая, спирт похож на пионерку, которая волнуется, когда перед костром, сгорая от стыда, завязывает галстук на примерку. Сгорая, спирт напоминает речь глухонемых, когда перед постелью их разговор становится постелью и кончится, когда придется лечь. Сгорая, спирт напоминает воду. Сгорая, речь напоминает спирт, как вбитый гвоздь. Ее создатель спит, заподлицо вколоченный в свободу.